Всем привет, на связи Сил Украин, и в этом видео мы поговорим с вами о жгутах. Если ты знаешь флаг какой страны изображен на вот этом патче и что это за камуфляж, подписывайся на канал Родезийский фронт в Телеграм, там интересно. А если не знаешь, то подписывайся и будешь знать, все ссылки в описании. Думаю, вы поняли, что говорить мы будем о кровоостанавливающих жгутах, а не жгутах для инъекций. Жгут поистине можно считать королем аптечки, он должен быть в каждой без исключения. Почему? Да потому что от артериального кровотечения вы погибнете очень быстро, если вам не будет оказана первая медицинская помощь. Несколько лет назад на достаточно известном YouTube-канале автор рассказывал нам о том, что на курсах его научили жгутовать кровотечение ремнем брючным, и из-за этого он жгута с собой не носит. При этом около килограмма перевязки содержится в его EDC аптечке. Как я могу прокомментировать данное заявление? Это примерно то же самое, чтобы какой-нибудь полицейский сказал вам, что... Он посмотрел 50 оттенков серого и не носит теперь на своем полицейском поясе наручники, потому что знает, как связать человека галстуком. И носит при этом галстук. Артериальное кровотечение может случиться с вами не только вследствие пулевой, осколочной или минно-взрывной травмы, например при открытых переломах если кость порвала мышцы, кожу и торчит наружу, как вы думаете, она могла повредить артерию? А если из бедра торчит арматурина, как вы думаете, артерия цела? Да и на живое ранение в конечность можно получить достаточно просто, ни за что и на ровном месте. Надеюсь, я достаточно убедительно рассказал вам о том, почему жгут все-таки желательно иметь с собой. Теперь давайте разберем, когда используются жгуты. Они используются при артериальном кровотечении из верхних или нижних конечностей. Как определить артериальное кровотечение? Кровь брызжет из раны пульсирующим фонтаном и имеет ярко-красный цвет. В таком случае на оказание первой помощи отводится довольно мало времени. Наложение жгута происходит на самую высокую точку конечности. Для руки это чуть ниже плечевого сустава, для ноги это как можно ближе к паху. Если речь идет об обычном жгуте, ленточном, то тут все понятно. Но если вы носите турникеты, то их нужно иметь как минимум два. Один для руки и один для ноги. Турникет для руки складывается вот таким вот кольцом, для того, чтобы его, по сути, можно было просто надеть на руку, затянуть и уже использовать. С ногой все сложнее. Чтобы не нужно было дотягиваться, надевать жгут на ногу через ботинок и протягивать его до самого верха, его рекомендуют складывать улиткой. Вот так. И с такой конструкции ваш турникет быстро расправляется, и он уже готов к применению на ногу. Кстати, да, помните о том, что при наложении жгута на нижнюю конечность нужно обязательно проверить карманы, чтобы ничего не мешало правильному наложению жгута. Ни один солдат погиб от того, что у него в кармане лежал мобильный телефон или, например, пачка сигарет, и жгут не лёг так как следует. В некоторых подразделениях, говорят, передние карманы в униформенных штанах зашивают. Иметь жгут в аптечке – это хорошо, но лучше иметь его в более быстром доступе. Например, военные носят свои жгуты прямо на снаряжение, на резинках или в специальных подсумках быстрого доступа. Также часто жгуты носят в наплечном кармане, таким образом, чтобы вот эта вот красненькая штучка торчала из кармана, и посредством велкро была приклеена к велкро на кармане. То, что я вам уже рассказал и еще расскажу в этом видео, это явно недостаточные знания для того, чтобы считать себя подготовленным человеком. Поэтому лучше всего запишитесь на однодневные курсы, где вас научат накладывать жгут правильно. А после прохождения этих курсов обязательно тренируйтесь. Здесь у меня жгуты, которые быстро удалось найти перед съемками видео. Начнем, конечно же, с известного всем жгута Эсмарха. Кстати, да, именем Эсмарха называется не только жгут, а кое-что еще. Если знаете об этом, напишите в комментариях. Это достаточно архаичная вещь, имеющая к себе просто море вопросов. Сделана она из резины. Конкретно этот жгут произведен в... Видим маркировку в третьем квартале 2015 года. Хранился он относительно неплохо. Но при этом вы можете видеть, что свою эластичность он немножко утратил. Это и есть основная проблема жгутов Эсмарха. Мы привыкли возить их в автомобиле, под стеклом, в аптечке. Да, и от температуры там, в общем-то, и все препараты портятся. А жгуты с достаточно некачественной резиной испортятся точно. Советские солдаты обматывали приклады рамочные своих «Калашей» такими жгутами. И внутрь еще вкладывали и ППшник. Под прямыми солнечными лучами такой жгут быстро терял эластичность и ставал непригодным к использованию. Также намотанный на приклад жгут надо еще успеть снять. А в скользких от крови руках он скользит так, что вы не можете его нормально натянуть. Тем не менее, не следует списывать этот жгут со счетов. Это, конечно, не жгут первого выбора, но он уже спас и наверняка еще спасет кучу жизней. Его несомненным достоинством является то, что он узнаваем. И когда незнакомый человек откроет вашу аптечку для того, чтобы оказать вам первую помощь, он поймет, что вот это жгут. Потому что вот это вот, он, например... Воспримет как пакетик с какой-то жевательной резинкой. А Кэт, турникет, он подумает, что это какая-то лямка нейлоновая от рюкзака. Турникет вот t имеет тот же принцип действия, что и жгут эсмарха. При этом он широкий и больше похож на резиновый эластичный бинт. Для быстроты доступа, как видите, на упаковке здесь предусмотрены вот такие вот надрезы для открытия. И они дадут вам доступ с любой стороны к жгуту. Благодаря своей упаковке он не так сильно подвержен разрушению от внешних факторов. Переходим к нейлоновым турникетам. Это у нас CAT 2014 года выпуска. И он является в данный момент наиболее популярным турникетом у военных. Это нейлоновая стропа с велкро, которая внутри себя также имеет еще одну нейлоновую стропу. Вы эту внутреннюю нейлоновую стропу выбираете, выкручиваете с помощью этого воротка и таким образом утягиваете жгут на конечности. На этой белой ленте пишется время наложения жгута. Вся фурнитура у него пластмассовая, как пряжки, так и вороток. Говорят, что под воздействием прямых солнечных лучей этот пластик тоже может разрушаться и терять свою эффективность. Поэтому придумали и жгуты сов, там где фурнитура металлическая и более прочная. Также говорят, что эти жгуты многоразовые, в отличие от кэтов, которые являются одноразовыми. Сразу оговоримся о том, что это не значит, что их можно стирать и накладывать заново. Это скорее говорит о том, что металлическая фурнитура более живучая, и при тренировках можно использовать такой жгут многократно, не волнуясь за то, что он вас потом подведет. Тренировочные жгуты лучше иметь отдельно, тренироваться на них, а жгут, который вы должны применить будете в экстренной ситуации, должен быть новым и свежим. Далее у нас идут два турникета из страйкбольных магазинов которые ни в коем случае нельзя использовать для остановки артериальных кровотечений. Как вы видите, здесь надпись «Cosplay Use Only». Данный жгут, скорее всего, при правильной установке попросту развалится. Тренироваться с ними также нежелательно. Вы рискуете заработать себе некоторые паразитные навыки, которые потом при использовании нормального настоящего жгута просто вас подведут. Спасибо за просмотр, ставьте большие пальцы вверх, подписывайтесь на канал, если до сих пор этого не сделали. Также обязательно отправьте этот ролик друзьям и добавьте в ваши соцсети. Навестите нас на Telegram, Instagram и Facebook. Ссылочки в описании. Пока!